Запомни меня таким, храбрым и молодым, веселым и бесшабашным, срывающим к черту башни. Запомни меня таким, внимательным и влюбленным, тобою лишь покоренным, доставшим до самых вершин. Запомни меня таким, изредка только грустным, уважающим твои чувства, любителем арт-искусства. Запомни меня таким, любящим свое дело, волнующим до предела, обожающим твое тело. Запомни меня таким, доверчивым, вечно искренним, для всех чужим и немыслимым, смотрящим на воду с пристани, для тебя всецело своим. Запомни меня таким, надежным, верным и честным, ужасным или прелестным, спасающим из пучин, когда дом — человек, а не место. Запомни меня таким, целующим нежно щеки, понимающим все намеки, как лучшего из мужчин. Запомни меня таким, пальцем по смуглой коже, волнует, но не тревожит, и так безумно похоже, что страшно порой до дрожи. Запомни меня таким, особенным, не из списка. Я рядом, пускай не близко, в этической зоне риска, до старости, до морщин. Запомни меня таким. И если меня не будет, не важно, что скажут люди, с тобой нам тысячи судеб прожить еще предстоит. И если тебе тревожно, скажу, что тебе все можно. Подуй, если болит. Прошу тебя, просто помни. Ни номером в телефоне, ни кем-то слегка на фоне, а тем, что внутри храним. Запомни меня таким. Я запомню тебя таким.